С начала недели трудовой процесс во дворе по адресу Северо-Западный, 34 в самом разгаре. Это первая придомовая территория, где приступили к ремонту в рамках программы комфортной городской среды. Рабочие уже проводят демонтажные работы, устанавливают бордюрный камень и подготавливают территорию к асфальтированию. Жители 34-го дома очень рады такому событию, ведь двор стоял колом более 40 лет, говорят они. Да не только я один рад, боже мой. Рады-то все вот жители. Я считаю, что ни одного не найдется такого, который бы сказал нет. Нормально. Во-первых, вот что понравилось, они стоянку сделают эту асфальтированную, грязи что не будет. И то, что здесь будет асфальт, это просто здорово. Подать заявку на благоустройство своего двора может каждый. В этом году заявилось 300 дворов. Отметим, что если жители выбирают дополнительный пункт в заявлении, то их придомовая территория однозначно войдет в программу и будет благоустроена. Если жители хотят дополнительное софинансирование, именно, то есть там два аспекта. Минимальный и дополнительный перечень. То есть минимальный перечень это 2%, в который входит асфальтирование территории, значит, устройство освещения дворовой территории, установка урн и лавочек. Но опять же жители могут и 5, и 6, и 7% заявиться. То есть это опять же их продвинет на лидирующие позиции. А те дворы, которые именно заявляются еще не дополнительные, то есть это различные там качели, карусели, вот именно, ну, игровые площадки, так их назовем, то есть они автоматически занимают первые места. На софинансирование согласились жители всего 3 адресов – Герцена 7, Северный 14 и 40 лет октября 52А. Именно на их территориях, помимо всего прочего, появится игровой комплекс. Добавим, в 2020 году видоизменят 10 дворов, что в 2 раза меньше по сравнению с предыдущим. Это связано с изменением требований в программе, а также с общим финансированием, которое составило 12 миллионов рублей. Как отмечают в местной администрации, на придомовые участки разрешено использовать только 30% средств. Остальное уйдет на общественные пространства. Татьяна Тункусё, Вячеслав Морозов, телекомпания «Канск», 5 канал.